2007-2008 год, когда в основном выдавались валютные кредиты, они выдавались как? Австрийский банк, другие иностранные банки давали валютные кредиты своим дочерним банкам в Украине. Они выдавали им сюда под 3%. Значит, эти банки потом выдавали украинским гражданам по 12% в валюте, закладывая все риски, треть на невозврат. Это первое. Значит, второе. В этих условиях, когда люди взяли такие кредиты, и государство говорило, у нас будет стабильная национальная валюта, главная задача национального банка это поддержание курса у нас растут валютные резервы и все убеждали в 2008 году был период когда вообще не выдавали гривневые кредиты говорили берите в иностранной валюте да, вот заместитель доллар. председателя только на бывший нацбанка вам это скажет то есть это была целенаправленная позиция банки знали что курс может поменяться а заемщики верили государству, и люди взяли эти кредиты, они рассчитывали, да, что они будут платить треть своего э, семейного дохода на обслуживание, они улучшают э, свои условия жизни. Но никто не думал, и за 20 лет они могли оплатить, грубо говоря, две квартиры, э, две стоимости квартиры, обслуживая проценты, но улучшив свою жизнь. А сейчас, когда с 5 курс поменялся до 12, человеку нужно выплатить 5 квартир. Ну, это же уже не кредитование, это уже рейдерство какое-то. И в этой ситуации нельзя все сложить на заемщика, потому что банки знали, правительство знало, сейчас правительство вообще поменяло свой подход, мы уже, не, Нацбанк уже не, не борется за стабильный обменный курс, он говорит, курс будет плавающий, он может плыть, доплыть завтра и до 20. Хорошо. Вот скажите, значит, вы предлагаете, да, закон, вашим, за, согласно вашему законопроекту, значит, в течение 30 дней с момента обращения заемщика перевести его кредит с иностранной малюты в национальную. Можно я по, по деталям закона, который мной внесен? Только Есть самое ли, главное. Коротко. Предложение. Я Первое. Я, я сейчас потом вы прокомментируете. Первое, что предлагается по курсу на момент подписания э, договора переводится э, этот кредит в национальную валюту по курсу на э, дату подписания договора. Значит, я еще хочу акцентировать То есть оставшаяся внимание. часть кредита. Конечно, вот оставшаяся недовыплаченная. Значит, почему? Потому что э, в Национальный банк в нарушении законодательства Украины дал разрешение на заключение валютных кредитов своим распоряжением. В Конституции в законодательстве четко сказано, что национальная валюта ⁇ гривна. И потом в 2009 году Национальный банк так и запретил. То есть это было, в принципе, ответственность государства. Хорошо, значит, что вы, вы перевели? Первое, да. перевели. Второе, да. мы предлагаем процентную ставку, не больше учетной ставки Национального банка при обслуживании 9,5%. Мы предлагаем все пени штрафы списать. Также мы предлагаем, если хочет банк продать свой кредит, то первый он должен предложить с дисконтом, если он продает с дисконтом, он должен продать этот кредит кредитору, а не какой-то коллекторской компании. Что сейчас происходит? Люди вот как сейчас Татьяна Нет, выступала, она заплатила не 150 тысяч уже по обслуживанию. Значит, да, часть тела кредита, часть проценты. Теперь у нее могут за 300 долларов забрать квартиру. Банк продает квартиру за 5 долларов, ну потому что это уже целые схемы работают приближенной какой-то финансовой компании, которая продает потом за реальную, и она будет еще 50 тысяч, 40 тысяч долларов будет ну, должна. Ну, это же коллапс.